У нас сегодня не только последнее занятие в этом году, иншаллах, еще последнее занятие по тексту акиды имама Тахави. Мы сегодня его завершим, иншаллах. Итак, имам Тахави, قوله, слова имама Тахави: ولا نفضل أحدا من الأولياء على أحد من الأنبياء نقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء ونؤمن بما جاء من كراماتهم وصح عن الثقات من رواياتهم. То есть, и мы не ставим ни одного вали, ни одного праведника, ни одного аулия выше, чем пророк. И мы говорим, набийюн вахидун, один пророк, лучше, чем все аулия. Один пророк лучше, чем все праведники. Мы верим в их чудеса, которые совершали пророки, а также верим в достоверные истории, переданные от них. То есть о том, что происходило в их жизни. Здесь имам Тахави затрагивает тему аулия, вали, и отмечает, что если мы будем сравнивать степень вали и степень пророка, то степень пророков однозначно выше степени праведников. Это является ответом некоторым заблудшим, скажем, суфийским наставникам и последователям, которые превозносили своих наставников, превозносили аулия, превозносили праведников и называли якобы кто-то из праведников, кто-то из их праведников, кто-то из их учителей занимает степень выше, чем пророк. Но это ошибочно. Это ошибочно. Не все суфийские тарикаты это пропагандировали, их было мало, это было исключение. В основном мы знаем тасауф, это учение, которое приближает нас к познанию Аллаху Та'аля, учит нас познавать Аллаху Та'аля, учит, каким образом человек может приблизиться к степени праведности, к степени близости к Аллаху Та'аля. Однако были среди них и заблудшие тоже. Они исходили из истории, которая рассказывается в суре Кахф, о встрече Мусы, алейхиссалям, и Хидра. Поскольку нет однозначного в Коране, нет однозначного объяснения, кем был Хидр, и о нем четко и ясно не сказано, чтобы он был пророком, то большинство ученых склонились к тому, что он аулия, что он праведник, вали. И вот здесь они сказали, поскольку вали обучал пророка, то вали может быть по степени выше, чем пророк. Но на самом деле это неправильно, это неверно. Данная история является исключением. Учителем пророка может быть не обязательно человек. Учителем пророка может быть событие. Учителем пророка может быть сам Аллах Та'аля. Учителем пророка может быть ангел. Но в данном случае, когда Муса, алейхиссалям, сказал, ему задали вопрос, есть ли на земле человек более грамотный, чем ты? И Муса, алейхиссалям, ответил, нет, такого человека нет. И тогда Аллаху Та'аля, чтобы обучить его правильному пониманию вероучения, правильному поведению, чтобы немножко вот эту гордость убрать, Аллах Та'аля ему говорит, есть такой человек, который знает больше, чем ты. И этим человеком был Хидр. Эта история является исключением, а основное правило изложено здесь. Любой пророк лучше, чем все праведники вместе взятые. И праведник, он является всего лишь одним из последователей пророка, одним из членов его уммы. А вахи не спосылается только пророку. Праведник не может принимать вахи. У праведников может быть ильхам, вдохновение,
но ильхам не дает им права устанавливать какие-то новые нормы шариата. Поэтому основным законодателем является пророк, который получает вахи, откровение от Аллаха Та'аля. Поэтому любой пророк лучше, чем все праведники вместе взятые. Несмотря на это, мы, как мусульмане, должны верить, что понятие уиляя в исламе есть. Уиляя, то есть праведничество. Поскольку и пророк ﷺ об этом в своих хадисах рассказывает, и от его сахабов есть риваяты о них самих, об их праведности. Поэтому само понятие праведность мы признавать должны. И также должны признавать, что Аллаху Та'аля этим праведникам может даровать чудеса. Однако эти чудеса не являются чудесами, собственными чудесами праведников. На самом деле чудеса праведников являются продолжением чудес пророков или чудес тех пророков, к умме которых принадлежал тот или иной праведник. И Аллаху Та'аля открывает этим праведникам чудеса только благодаря тому, что они являются последователями этого пророка. В противном случае им эти чудеса не открылись бы. И в целом отношение к чудесам в Ахлю Сунна аль-Джамаа, правильное отношение к чудесам, заключается в том, что праведник аулия, вали, он свои чудеса не афиширует, он их не показывает. Он, наоборот, пытается эти чудеса скрывать. И самым большим чудом праведника считается не хождение по воде, не полеты по воздуху, не лечение при помощи каких-то сур, аятов, трав или еще чего-нибудь. Это не самые большие чудеса. Самым большим чудом праведника является истикама. А истикама – это что? Истикама – это способность человека всю жизнь идти по прямому пути, по тому пути, который ему указал Аллах Та'аля. Вот это является самым большим чудом праведника. И также имам Тахауи, завершая тему праведничества, говорит, что также мы признаем все достоверные риваяты, которые о них передаются. Скажем, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в своих хадисах рассказывал о тех аулия, которые жили до его времени. Также из Корана, из суры Кахф мы узнаем про вали, про праведника по имени Хидр и так далее и тому подобное. Про праведника по имени Лукман мы узнаем, поскольку четко и ясно в Коране не сказано, что они были пророками. Поэтому мы не можем об этом заявить однозначно. Однако мы можем говорить, что они были праведниками. И поскольку вот эти риваяты, они достоверны, и из хадиса пророка, и из Корана, то мы их признаем. Дальше имам Тахауи раскрывает нам некоторые признаки судного дня. «Вакаулюху» – слова имама Тахауи. «Вану'мину бихуруджи даджали, ванузули Иса бни Марьяма мин ас-самаи, ونؤمن بطلوع الشمس من مغربها وخروج دبة الأرض من موضعها». Имам Тахауи говорит, мы верим в появление Даджаля, во второе пришествие Аисы, сына Марьям, его нисхождение с небес. وَنُؤْمِنُ بِطُلُوعِ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا, мы верим в восход солнца с запада и появление животного, именуемого Дабба. Здесь перечислены не все крупные признаки судного дня. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отдельно их перечисляет в хадисе. И в целом, если мы говорим о признаках судного дня, то они делятся на большие и малые. Малые признаки делятся на свершившиеся и не свершившиеся. А свершившиеся, в свою очередь, делятся на повторяющиеся и не повторяющиеся. И считается, что все малые признаки, большинство из них уже сбылись. Это действительно так. Какие бы малые признаки из хадисов пророка саллаллаху алейхи ва саллям мы не взяли, они, в принципе, уже были.
За исключением, можно сказать, одного единственного. Пророк ﷺ в одном из своих хадисов сообщает, что перед судным днем тукаллиму себя аль-инса, хищники будут разговаривать с людьми. Хотя в риваятах пророка ﷺ об этом тоже сообщение есть. Поэтому считается, что большинство малых признаков уже сбылись. Что касается больших признаков, то они не сбылись. Первым из них хронологически, те, которые мы можем выстроить в хронологическом порядке, это появление Даджаля. О нем, наверное, слышали. Человек, который объявит себя божеством, будет показывать чудеса, у него будет много последователей. И даже из числа мусульман будут те, кто отрекутся от ислама и последуют за ним. Аллах сохласан. Дальше Аллах Та'аля ниспошлет Ису алейхиссалям для того, чтобы уничтожить Даджаля и для того, чтобы возродить сунну пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Следующий в хронологическом порядке признак появления народов Яджудж-Маджудж. Это народы, которые являются потомками Яфеса, сына пророка Нуха, алейхиссалям. Они будут многочисленны, они будут воевать с остальным человечеством, уничтожать его. Но благодаря просьбе Иса, алейхиссалям, Аллах их истребит. Об этих трех признаках мы можем однозначно сказать, что они в хронологической последовательности. Дальше признаки, которые хронологическую последовательность которых установить сложно. То есть это дым. Дым будет глобальным, он охватит всю землю, мы узнаем из хадиса. Дальше это появление вот этого животного дабба, которое будет разговаривать с людьми и говорить, кто верующий, кто неверующий. Также оно будет увещевать людей. Дальше 3 земных провала на территории Аравийского полуострова, на востоке и на западе. Дальше 2 признака мы можем также выстроить в хронологической последовательности. Появление солнца с запада. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, о нем в хадисах сообщает, что после появления солнца с запада ни вера человека, ни его тауба, покаяние приниматься не будут. И последний признак судного дня – появление огня в Йемене, который будет гнать людей к месту суда. Таким образом, крупных признаков 10, мы их перечислили, и, как говорит имам Тахауи, мы должны их признавать. Далее имам Тахауи затрагивает другую тему. Каулюху, слова имама Тахауи, ولا نصدق كاهنا ولا عرافا ولا من يدعي شيئا بخلاف الكتاب والسنة وإجماع الأمة. Имам Тахауи говорит, мы не верим, не признаем колдунов и предсказателей и то, что они сообщают. А также мы не признаем тех, кто провозглашает что-либо, противоречащее Корану, Сунне и иджмау уммы. Под иджмаом уммы имеется в виду преимущественно тот иджма, единогласное мнение, которое было при сахабах, поскольку по мере увеличения количества мусульман, по мере распространения ислама, по мере увеличения численности ученых, понятие иджма, оно становится все менее и менее возможным, поскольку иджма подразумевает, что все ученые одного временного периода по одной и той же проблеме высказались одинаково. Ну, можно попытаться в наше время связать всех посредством интернета, но и где гарантия, что мы всех именно собрали? Поэтому преимущественно, поскольку пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в своем хадисе говорит, «Хайруль куруни карни, сумма алладина ялунахум, сумма алладина ялунахум». Лучший период век – это мой, затем те, кто придут за ними, затем те, кто придут за ними. Пророк сам упоминает 3 поколения. Про вот эти 3 поколения более-менее спокойно про этот иджма можно говорить. Про то, что было позже, уже говорить сложнее, поскольку и сахабы из Медины разъехались, и ислам распространился
от Индии до Африки, поэтому с иджма'ом, естественно, сложнее. В целом, имам Тахауи здесь затрагивает тему колдунов и предсказателей. И доказательством того, что мы, как мусульмане, не должны признавать, не имеем права признавать, это нас выводит из веры, является хадис пророка, в котором сказано: «Ман ата аррафан ау кахинан фасаддакаху факад кафара бима унзиля аля Мухаммад». В хадисе сказано: кто пришел к предсказателю или к колдуну и уверовал в то, что он сказал, признал его слова истины и сказал: я тебе верю, или внутреннее, тот, пророк говорит, стал неверующим в отношении того, что было ниспослано Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассаляма. Таких сейчас много. Кто-то по фотографиям гадает, что там к нему приходят: вот что с моим этим потерявшимся родственником, и ему там начинают рассказывать, что нужно верить, ждать, он там-то, там-то, там-то. Кто-то на кофейной гуще гадает, кто-то еще на чем-то и так далее, там подобное. Все, что противоречит Корану, Сунне и Иджма'у нашей уммы, все это должно быть отвергнуто. Поэтому неважно, что это, гороскоп ли, какая-то другая форма гадания, мы не должны это признавать. Поскольку колдуны, они преимущественно пользуются услугами джиннов, то есть они совершают какое-то неверие, и неверующие джинны начинают с ними входить в контакт, помогать им, сообщать какую-то информацию. Возникает вопрос: откуда джинны это могут знать? Во-первых, нужно вспомнить, что каждого человека пожизненно сопровождает джин, карин. Этот джин о человеке все знает. И когда человек приходит к колдуну, карин ему сообщает об этом человеке, о его посетителе, так сказать, клиенте, всю информацию, и колдун ему укладывает. Это, естественно, оказывает сильное влияние на человека, и он начинает дальше верить в то, что колдун ему или предсказатель ему рассказывает. Помимо этого, откуда предсказатели берут информацию, они также берут ее от джиннов. Время от времени для ангелов Аллах не спосылает информацию, где в мире что должно произойти, что нужно осуществить. И джинны частично эту информацию воруют, перехватывают. Поскольку информация неполная, они что-то добавляют от себя. Сообщают колдуну. Колдун видит, что, или предсказатель, видит, что информация не совсем полная, что-то от себя добавляет. Поэтому частично какая-то достоверность информации быть может, но больший объем информации – дополнение от джинна, дополнение от предсказателя. Поэтому, и тем более, в первую очередь, потому что пророк ﷺ нас предупредил, именно по этой причине мы не должны верить их словам. Продолжая, имам Тахауи затрагивает тему единства. «Каулуху وَنَرَى الْجَمَاعَةَ حَقًّا وَصَوَابًا وَالْفُرْقَةَ زَيْغًا وَعَذَابًا وَدِينُ اللَّهِ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَاحِدٌ وَهُوَ دِينُ الْإِسْلَامِ». И мы считаем, что джамаа, единство, есть истина, а разделение есть заблуждение и наказание. И религия Аллаха в небесах и на земле, она едина, это религия ислам. В Коране по этому поводу Аллах рассказал: «А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим, инна ад-дина инда Аллахи аль-ислам», воистину религия перед Аллахом аль-ислам. Также в другом аяте: «А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим, ва радайту лакум аль-ислама динан». Я удовлетворился для вас религией исламом. И здесь имам Тахауи затрагивает очень важную тему единства. И в первую очередь
Это касается наших бытовых вопросов, вопросов, связанных с намазом, поскольку некоторые из, так сказать, наших братьев, у них такое понимание, вот он имам, он идет согласно ханафитского масхаба, а по их мнению, какому-то масхабу следовать нельзя, якобы нужно следовать только Корану и Сунне. Но чем масхаб отличается от Корана и Сунны, это еще большой вопрос, поскольку все положения масхаба основаны на Коране и Сунне. Так вот, они видят, что имам следует ханафитскому масхабу, либо еще что-то дополнительное совершает, скажем, здоровается после молитвы или еще что-то, и еще что-то. Они говорят, вот это бедатчик, за ним намаз читать нельзя. И они ждут. Они ждут после того, как в мечети коллективный намаз джамаатом прочитают, они делают свой джамаат и совершают намаз. Вот это называется раскольничество. Это отделение от джамаата, хотя они, конечно, аргументируют, что вот у нас свой джамаат, поэтому мы едины в своем джамаате, это неправильное понимание. Есть один джамаат, кроме этого другого джамаата быть не может. Именно поэтому у нас в ханафийском масхабе, чтобы вот такого хулиганства не было, второй джамаат, после того, как вовремя намаз совершили, второй джамаат считается нежелательным, макрух. Предпочтительнее читать поодиночку, если ты не успел. Ты сам виноват, что не успел. Нужно было поспешить, если ты хотел получить саваб 27 раз больше. Либо ты преднамеренно не читаешь намаз за этим имамом, тогда ты тем более заслуживаешь того, чтобы быть лишенным этой награды больше в 27 раз. И дальше, описывая основные принципы ислама и понятия ахлюс сунна валь джамаа, имам Тахауи говорит: هو بين الغلو والتقصير وبين التشبيه والتعطيل وبين الجبر والقدر بين الأمن واليأس. Имам Тахауи говорит, он сказал, что «Вадин Аллахи вахид», что религия Аллаха едина в небесах и на земле. И он начинает описывать основные особенности. Он говорит «Бейн аль-гулю ва тaqsir». То есть гулю – это когда мы слишком щепетильно относимся к тем или иным вопросам. А таксир – это когда мы легкомысленно относимся к каким-то вопросам. Так вот, имам Тахауи говорит, что ислам, он между щепетильностью и легкомысленностью. Мы идем срединным путем. Аллах Та'аля в Коране говорит: мы сделали вас вот этой срединной уммой. Мы идем посередине. Скажем, если привести пример, то вот эта, скажем, излишняя жесткость в предыдущих уммах заключается в следующем. Пророк ﷺ говорит: одним из моих отличий, которые Аллах Та'аля подарил моей умме, является то, что Аллаху Та'аля ради меня, для моей уммы сделал всю землю мечетью и пригодной для очищения. То есть таяммум можно землей делать, когда нет воды, и также намаз можно совершать в любом месте земли, кроме, конечно, нечистых мест. А что касается предыдущих народов, которые жили до нас, для них закон был жесткий. Молитву ты можешь совершать только в своем храме. Нам удобно. В поезде, в самолете, в автобусе. Пожалуйста. То есть поэтому бейн аль-гулюи, между чрезмерностью и легкомысленностью. Бейн ат-ташбихи ват-та'тиль, между уподоблением и отрицанием. То есть мы не уподобляем сифаты Аллаха Та'аля созданием, и в то же время не отрицаем их, как это делали му'тазилиты. Бейн аль-джабри валь-кадар,
в вопросах предопределения мы не говорим, что человек совершает свои деяния по принуждению, а также не говорим, что человек сам является творцом своих деяний, поскольку джабриты придерживались одной точки зрения, кадариты другой точки зрения, му'тазилиты, мы берем золотую середину. Бейн аль-амни валь-я'с, между ощущением себя в безопасности и между отчаянием. Это тоже наш принцип. То есть, если человек чувствует себя в безопасности, а все мне рай гарантирован, это неправильно. Откуда ты знаешь? Это известно только Аллаху Тааля. То же самое, некоторые есть отчаявшиеся, но все, я столько грехов сделал в этом мире, что мне прощения нет. Откуда ты знаешь? Поэтому наш путь срединный, и в этом вопросе тоже. Это базовые принципы. И завершая, так сказать, заключительная часть, подводя итог, имам Тахауи говорит: «Фахада динуна ва атикадуна захиран ва батинан». Имам Тахауи говорит, это и есть наша религия, и наше убеждение, это и есть наша акида, захиран ва батинан, явное и скрытое, то есть нам нечего скрывать. Как мы верим внутри, так мы себя показываем и снаружи тоже. Поскольку в истории ислама были разные секты, были батыниты, которые, как само их название говорит, батыниты, они скрытые. Они убеждения свои скрывали, и в Коране искали какие-то тайные смыслы и так далее и тому подобное. Также у шиитов есть понятие тукья, то есть ты можешь явно показывать одни убеждения, а сам можешь придерживаться других. Так вот, у нас в Ахлю Сунна аль Джамаа этого нет. Поэтому имам Тахауи говорит, «Захиран ва батинан» – это наши и явные, и внутренние скрытые убеждения. «Ванахну бураау иля Аллах мин кулли ман халафа аллади закарнаху ва байяннаху». И мы отрекаемся, то есть ищем защиты у Аллаха Тааля, мы прибегаем к Аллаху Тааля от всех тех, кто противоречит тому, что мы упомянули и разъяснили. То есть вот весь текст Тахауи мы с вами изучили, 20 с лишним занятий. И все, что в этом тексте Тахауи указано, это и есть Ахлю Сунна аль Джамаа. Именно поэтому имам Тахауи говорит, все, что здесь не упомянуто, мы от этого отрекаемся. Это не наше убеждение. Мы просим у Аллаха Та'аля, чтобы Он укрепил нас в нашей вере, и завершил наш жизненный путь верой. И чтобы Аллах Та'аля защитил нас от разных, скажем, заблуждений, которым нас толкает наш нафс, наше эго. И разных, скажем, мнений, точек зрения, которые уходят в сторону от Ахлю Сунна аль Джамаа. И отрицательных разных течений, сект. Мисль аль-мушаббиха. Мушаббиха – это те, кто уподобляли Аллаху Та'аля созданием. Оль-джахмия. Джахмита, у них тоже было большое количество разных вероубеждений, они собрали у себя разные. Часть от му'тазилитов, часть от других. В частности, они отрицали сифаты Аллаха Та'аля, говорили, что рай и ад не вечны, что когда обитатели рая получат награду, обитатели ада получат наказание, и то, и другое, и их обитатели будут уничтожены. То есть имам Тахауи говорит, это не наше убеждение. Уаль-кадария. Кадариты и му'тазилиты. Они считали, что человек является сам творцом своих деяний. Но мы знаем, что творцом всего является Аллах Та'аля. Но помимо этого у них было много других убеждений, о которых мы с вами говорили. И отрицание сифатов Аллаха Та'аля, и заявление о том, что Коран является созданием и так далее и тому подобное. Имам Тахауи говорит, что мы от этого всего отрекаемся. Уаль-джабрия. Джабриты, те, кто говорили, что у человека никакого выбора нет, он все делает по принуждению. И от них мы отрекаемся, говорит имам Тахауи. وغيرهم من الذين خالفوا الجماعة وحالفوا الضلالة ونحن براء منهم وهم عندنا الضلال وأردياء.
имам Тахауи говорит, и всех других сект, которые противоречат понятию джамаа. То есть ахлю сунна аль джамаа. В самом начале мы говорили, что подразумевает этот термин. Ахлю сунна подразумевается те, кто следует за сунной пророка саллаллаху алейхи ва саллям. У аль-джамаа под понятием джамаа имеется в виду сахабы пророка саллаллаху алейхи ва саллям и табиайны. То есть мусульмане первых поколений имеется в виду под понятием джамаа. Поскольку если мы берем вообще мусульман сегодня 1,5 миллиарда, то среди них есть и последователи 4 мазхабов, есть шииты, и каких только сект нет. Поэтому за основу берется сунна и мнение сахабов. Вот это и есть понятие ахлю сунна аль джамаа, последователи сунны и последователи общины, которая жила при пророке, саллаллаху алейхи ва саллям. Вот это имеется в виду ахлю сунна аль джамаа. И имам Тахауи говорит, мы отрекаемся от всех сект других, которые противоречат ахлю сунна аль джамаа и следуют путем заблуждения. Мы от всех от них отрекаемся, они все с нашей точки зрения являются заблудшими. На этом текст акиды имама Тахауи завершается. Благодарю всех за внимание.